Жилые дома в Таллинке умышленно подожгли. Такую предварительную причину пожара называют полицейские. В Югре возбудили уголовное дело по статье «Умышленное уничтожение или повреждение имущества». Напомню, в понедельник вечером в Таллинке по очереди загорелись два ветхих многоквартирника, которые находились на расстоянии больше 100 метров друг от друга. Деревяшки в ближайшее время должны были расселить и снести. Полицейские выяснили, что в обоих домах пожар начался на лестничной площадке в первом подъезде.